Сорт голубики «Садовый пионер». Он был введен в культуру в 1920 году. Куст среднерослый, высотой 1,5 метра, широкораскидистый, густой. Ягоды созревают с конца июля. Урожай 5-7 килограммов с куста. Плодовые кисти плотные. Ягоды на укороченных плодоножках, мелкие, 12-15 мм в диаметре. Плотные, темно-голубые, с ярко выраженным, превосходным вкусом. Ягоды хорошо переносят транспортировку. Сорт голубики «Садовый пионер» отличается хорошей зимостойкостью, но чувствительным к заморозкам во время цветения. Недостатком сорта является его склонность к растрескиванию плодов.